красиво. Тут есть детская площадка, спортивная и даже пруд. Классно. А ты же говорил, что здесь уточки есть. Я хлеб-то с собой зачем взяла? Ну да, уточки есть. Вон, они на пруду. А, ну тогда пойдем кормить. Смотри, уточки. Ага. Пойдем скорей. Мам, смотри, сколько много. Мам, ну что, здорово здесь? Да, здорово. Ну все, уточек покормили, можно идти домой, да? Какой домой? Там еще лодочки есть. Ладно, покатаемся на лодочках. Но только потом, сразу домой. Ага, посмотрим, посмотрим. Правда, я на лодке не знаю, умею кататься или нет. Но сейчас попробуем. Да, мам, не переживай, у тебя все получится. Надеюсь. Вроде получается. Ой-ой-ой-ой. Дим, что-то я так устала. Руки болят. Пойдем домой, а? Нет, я еще на детской площадке не гулял. А мне-то чего делать? В телефон поиграй или что-нибудь еще поделай. Ладно. Так, заодно зайду в наш Инстаграм и посмотрю что-нибудь новенькое. Может, комментарий кто написал? Так, Дидика ТВ Офишл. Эй! Сел! Мам, ты что меня останавливаешь? Не видишь? Я катаюсь! Дим, мне скучно! Да еще и телефон сел! Пойдем домой, а? А что тебе дома делать? Ты там только лежишь целыми днями. Так скоро толстый станешь. Где вам лучше? На спортивную площадку позанимайся. А вот знаешь, пойду и позанимаюсь на спортивную площадку. Дождется. На сегодня. Все, я устала. Хочу домой. Мам, ты опять за свое?
дома скучно, а на улице весело. И что? Может быть, на улице еще жить остаться? Да, жить. А почему бы и нет? Да потому что улица для этого не приспособлена. И вообще, если хочешь, оставайся. А я пошла домой. Вот увидит, я останусь жить на улице. Уже темнеет, а Димы все нет. Неужели он правда решил остаться жить на улице? Надо за ним пойти. Дима? Мам, можно я дома поживу? Но ты же хотел жить на улице. Ну там темно, комары, и под вечер холодно становится. Пустишь? Ну конечно, дом же и создан для того, чтобы в нем жить. А улица, чтобы гулять. Теперь ты понял? Ага. Ладно, ты, наверное, проголодался. Пойдем, я тебя откормлю. Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Let's forget about